Сегодня были собраны вот такие вот леса интересные с люком, немецкие. Вот так привязаны веревкой туда, вот туда, к дому. Тут где поролон. Короче, стоять не очень уютно, мягко говоря, высоковато. Ну и тут пришлось настроить, наляпать всяких таких вот, полку там сверху, здесь лестнички по бокам, тут ступеньку внизу и дырку выпилили. Вот, сейчас покажу нашу трубу. Вот она, труба. Дырку выпилили и положили под ковер кровли вот этой жестяночку, вот такую согнутую, чтобы влага стекала по бокам от отверстия, ну и соответственно от трубы. Ну все, завтра будем уже продолжать трубу класть.